Бажаю здоров'я. Доброго дня. У нас дуже цікаве відео сьогодні. Справа в тому, що ми знайомимось з протитанковим зводом. І зі мною зараз командир протитанкового взводу роти вогневої підтримки 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр з позивним Чарлі. То, Чарлі, розкажи по перше, як ти потрапив до Збройних сил України. Ну, Це рішення зріло довго. Был такой патриотический порыв в 2020 году у меня. Пошел военкомат, ну, узнал варианты. Связался со своими знакомыми с 93-й бригады противотанковый дивизион. Ну и подписал контракт. С тех пор, как говорится, служу. Ты ведразу потрапил противотанковый? Так, Відразу потрапив противотанковый дивизион. Различные посады у меня были за это все время. Начинал с водителя. Ну, потихоньку добрался до командира взвода. Доброе. Ну, и всем интересно, цик чему Чарли? Ну, фамилия у меня начинается с буквы Ч, а по радиообетке это Чарли. Поэтому Чарли. Ну, опять же, колоритно, интересно. Доброе. Ну, и расскажи, чем занимается ваш взвод э ну, без посредения? Ну, основная наша задача, ну, как это следует из названия, уничтожение вражеской техники, бронированной. Плюс мы обладаем на данный момент широким рядом оружия, что позволяет нам уничтожать не только технику, можем работать по пехоте, можем работать по укрытиям. Ну, в принципе, мы можем уничтожать все, что движется на земле. Ну, расскажи, по озброению мы уже делали с вашими хлопцями видео, кто не смотрел, все про, как стрелять из джевелина. Это как раз и цей противотанковый взвод. То расскажи, крім Джавелинив, какая еще и армия у вас? Нет, это, конечно, большая тайна. Но... Кроме Джавелина у нас еще есть Милан, Корсар, Конкурс, Фаготы, ну, много различных противотанковых гранатометов, Сапог Плюс в данный момент ситуация требует, что мы переходим на дроны FPV, самое эффективное средство уражения ну, расскажи, я знаю, что вы не просто в ПВИ Да, мы выкорректируем в ПВИ дроны на оптоволокне, ну, потому что время диктует нам такие условия. Они эффективны сами по себе, не требуют, как говорится, такого сложного выбора позиций, как обычные в ПВИ дроны. Опять же, у них больший радиус, лучшая эффективность. А расскажи, какие плюсы и минусы меж Дроном на волокне и тише на частотах. Ну э, плюсы. Плюсы, опять же, я говорю. Можно работать с, с любой ямы, ты не подвязан к радиогоризонту. Ты не демаскируешь свою позицию поднятием ретрансляторов различных. Э, ты можешь залететь дальше. Ты можешь залететь эффективней. Ну, из минусов это то, что ты меньше у тебя полезная нагрузка. Потому что катушка волокна сама по себе съедает вес полезный. Ну и разумеется, скорость. FPV на оптоволокне не может себе позволить такой маневренности и такой скорости. А по... Опять же, э, на волокне нельзя сбить рыбом, как говорится. Ну да. А по корисной нагрузке. Ну, по корисной нагрузке мы проиграем, разумеется, в волокне перед обычной шкой. Угу. Ну зато она долетает. Зато она долетает. Того... Она компенсирует это своим более точностью, своей более. Как это правильно сказать? Более эффективно она. Это и наш противник показывает, и мы показываем. Что FPV на лобтовом волокне выходит на первое место. За счет своей дальности, за счет своей эффективности. Угу. До речи, мы сегодня находимся на... В закритому полігоні, де хлопці тренуються саме FPV на волокні і звичайні, то сьогодні ми зробимо ще одне відео, як хлопці тренуються на FPV -шках. вони уразять ціль, буде дуже цікаво, то не забудьте підписатися на канал Маталай, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. І, Чарлі, розкажи от пару історій по ураженням цілям, які запам'ятали більше всього. По уражению цели Больше запоминали всего не уражения, а не уражения наоборот. Был курьезный случай в Бахмуте. Стреляли по пидорскому фронтальному погрузчику, карьерному здоровому, на 6 километров с Корнета. Дистанция большая была. Они я так понимаю, утонули где-то на карьере меловом. И в момент попадания поднялось такое здоровое белое облако, почти ядерный взрыв. Ну, плохо было то, что дистанция большая, мы в крыло попали, он не загорелся. Водитель в себя пришел и уехал. Ну, после себя оставил красивый такой прямоугольник на этом. На земле мы ржали, что это погрузчик обгадился. Ну, это такого и смешного. Ну, а уражень различных было много. Наш дивизион работал хорошо и эффективно. В 22-м году на Харькове у нас даже герой Украины есть. Ну, вспомнить есть, что, как говорится, ну, Не сильно розкажеш. А от на нашому напрямку дуже багато таких мангалів. Танки-мангали, чи БТР то Скажи, от реально, яка ефективна зброя проти них? Просто по статистиці звичайні дронів Камикадзе не пробувають цю дроню. Ну, Взагалі, найфективніше проти мангала це хороший ПТУР. Но нам то, что мы не нормально отработать. Участок у нас выбитый, выжженный, все мониторится мавиками. Очень сложно качественно отработать. То есть ты можешь стрельнуть, а расчет будет уничтожен. Поэтому остаются только FPV-дроны, пару-тройку хороших попаданий, качественных залетов, может остановить мангал. Раньше, да, конечно, если попасть в мангал с той же самой стугны, ему мало не покажется, я думаю, это конец его будет сразу. Просто они довольно хитрые, сейчас не подъезжают на такую дистанцию, чтобы мы их могли уразить. Mm -hmm. Опять же, ну, мониторятся наши позиции, они тоже знают, не дураки, где наши высоты, откуда мы можем работать. Поэтому пока волокно, работаем, откуда они не ждут. Грубо говоря, не думают, что мы можем оттуда взлетать и наносить удары. Ну, как-то так. Плюс, опять же, маскувание позиций должно быть э, хорошее. Имитация, поддержка, э, подавления рэбом, чтобы не было пидорских мавиков, не залетал, никто не просматривал. Ну, в таком ключе. А как ворог реагирует на вашу активность? Чи есть як, какие-то хитрости с их боку? Ну, как реагируют? Паникуют по перехватам. Как? Ну, а сильно отреагировать они не могут. Я же повторюсь, в позиции, ну, как, смуга такая, что все выжжено. Они не могут ни ложной позиции создать, ничего. Пытаются, конечно, нас вычислить, но мы хорошо заметаем следы за собой, сматываем там волокно. Есть у нас даже целый взвод, который охотится на птички вражеские не дает им, грубо говоря, подбираться к нам поближе. Различные. Ну, опять же, работаем как. Все это тяжелый труд, война. Всегда надо думать, думать наперед, что-то выдумывать. Ждать того, что кто-то за тебя подумает, здесь не надо, все, как говорится, своему. А че доводится вам, типа, колхозы, что-то делать, постоянно что-то выгадывать? Да, Постоянно что-то придумываем на ходу. Допустим, разбили взводку, взлетку, надо собрать взлетку такую подходящую. Или же надо соединить, присоединить быка нестандартная к дрону или катушку не к тому дрону, который надо. Надо позицию удачно замаскировать с, ну, с того, что есть вокруг. Причем так замаскировать, чтобы не было видно не только с дрона, там, а даже проходящим людям. Постоянно это... Война, она требует того, чтобы голова работала. Дураки не выживают. Если бы можно было передать одно реченье командиру ворожому, что бы ты ему сказал? Да что им сказать? Сдавайтесь. Вы никогда не победите нас. Мы были в Вильне и останемся такими. У нас казацкий дух, а вы только людей своих тратите. Сдайтесь останьтесь живыми. Нам нас не победить. Питер же. Ну, зараз ми ще будемо дивитись, як хлопці тренуються FPV-дронами, Це буде у іншому відео. А ми продовжимо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін Гандон! Ну, в принципі, так. Да.